девятый, да? Лысый, подожди, 54, блядь. А это чуть-чуть покатился сюда, блядь, да? Вот так у нас чистят дороги на Снежной. Вот оттуда он проехал. И доехал. Остался
совсем чуть-чуть. Вот где знак, там вершина стусовки. Уступи дорогу. Ой! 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 Тихо!
Давай. Езжай. Да, давай. На! Не выдержал полотенце. Скорость пускай выключит! Скорость! На скорости стоит! అప్పుడు